Что интересного можно сделать на участке в огороде сегодня? Я не знаю. Можно побегать, посадить что-нибудь, кататься на самокате. Ты знаешь, что такое пионерский костюм? Да. Ну, что-то слышал, но точно не помню. Это когда пионеры зажигают костер, а он такой высокий. У меня было самое лучшее детство. Я таскал абрикосы во дворе по соседству, дергал за косы отличницу Зойку и завтракал под пионерскую зорьку. А по воскресеньям под в гостях у сказки я шил ватно-марлевые повязки. Я полил дымовухи и бросал их с балкона. У меня на стене был плакат Сталлоне. Меня не возили в Европу на лето, мне не покупали PlayStation 3. Зато у меня было детство, у меня было детство, у меня было детство, у меня было самое лучшее детство. У меня было 40 вкладышей турбо. Мне рвали ниткой молочные зубы. Когда я болел, мне ставили банки, подорожники мне заживляли ранки. Я гордо ходил с дипломатом в школу. Я хранил бутылку от пепси-колы. Мой учитель труда был с другой планеты, а мой двухкассетник жевал кассеты. Я не играл в Counter-Strike по сетке, на казантипе не ел таблетки. Зато у меня было детство, у меня было детство, у меня было детство, у меня было самое лучшее детство. У нас было детство, то, что надо, пусть мы не носили Гуччи и Прада. Что такое iPhone, мы вообще не знали. Мы в волка и яйца годами играли. Родители нам не дарили мобилы. Мы с рюкзаками в походы ходили. Мы спали в палатках, а не в бунгало, и ели не мюсли, а картошку с салом. Мы носили варежки на резинке. Мы видели Барби один раз на картинке. Мы сбивали нунчаками люстры в зале. Когда умер Вертер, мы все рыдали. Рабыня Изаура, комиссар Катани. Спокойной ночи с тетей Таней. Слон, попугай, удав, мартышка. Кефир в бутылках с зеленой крышкой. Утренние почты, АБВГДейки. Насколько знаю, это просто большой костер, через который, насколько знаю, прыгали. Через пионерский костер прыгали? Ну, когда он уменьшался в конце. Помочь маме, Еще поиграть. поиграть. Что интересного можно сделать на участке в огороде сегодня?